И всем привет, ребята, с вами Кристина. Кристина Вилдкрафтерша, да-да-да. Я снимала вот видео, которое вот я выложила недавно. А сейчас я буду прокачивать моего гепарда. Я хочу на гепарде 100 уровень все-таки, чтобы очень быстро бегать. Так, жух-жух, прям быстро бегать. Потом кусачить сильно. Кстати, я играла, я забыла пэт вернуть. Получим сундучок. Давай, простите, это я просто так. Так, хорошо. Давайте я перенесу вот сюда, чтобы было удобнее. Так, гепарды. Я на вот этого поменяюсь. Мне это нравится. Но я хочу очень мистику на гепарда. Он очень красивый. Не видела. Так, Джона. Давайте теперь не львенка. У меня, конечно, есть это. Ой, дракон. Дракон. И нет, дракон очень медленно, у него атака. И Аня говорила, что вот зебра. Зебра вот самая сильная. Да-да. Пойдемте играть. Вы видели, как сразу поменялся такой бжух? Я сейчас нахожусь в долине гигантов. Вот. Долина гигантов. Переключаемся на вот такую. Сейчас покажу, какую камеру. Так, где моя камера? Вот, фиксированная. И давайте прокачаем семью. Силу прокачаем. Скорость не надо качать. Так, а следующий ребенок, сейчас посмотрю, когда будет. До 40-го уровня надо идет докачать. А зебруша еще не повысил уровень. Так, я же поменяла на фиксированную. Ну, это не такие отпадки всегда бывают. Чик, это быстро очень. Мне все-таки нравится гепард. Но лучше, чем Лёва. Наверное, сначала на барана, потом на волчка. Потому что волк... Хотя нет, давайте сначала волка, он много опыта даст. Потом уже... Блин, тут можно и потеряться, да, конечно. Побежали. Так. А мои пришли. Вот зебруша. Доча. А где мама? Мама, ты где? А, вон мама бежит. Мам, давай сюда. А зебра почему не хочет ничего? Зебра. Вот Джон. Давай, танцуй. Это мультимузыка. Ладно. Я не знаю, а волка мы победим? Просто у меня семья такая очень маленькая, поэтому я не знаю. Но у меня же пэт какого там уровня? 126-го, и он прокачанный у меня. Значит, по поводу мы должны победить все вместе. Если вместе действовать, то получится. Хотя вон как быстро жизнь уходит. Я здесь, вон там, вот еще сколько-то вон. Большие удары, это мой пэт так бьет зебра. А вот дракона бил по 70 и 50. Он по 100 аж бьет зебра со всех сил. Блин, я думаю, что мы победим. Так, хорошо. Это мы перемотаем. Ладно, не буду перематывать. Ладно, будет так. Будет рассудительно. Я квест уже какой день вот этот вот не выполняю, да? Я думаю, сегодня его можно выполнить вроде бы. И мы получим вот этот. Почему в долине гигантов вообще зверевод, которых мы охотимся на боссов, их прислужников. Вот этих. Поэтому нету. Но я думаю, разработчики не сделают скоро
новую, вот, как называется-то? Обновление сделает обновку. Очень скоро, я думаю, когда марта, я думаю, сделают. Потому что я хочу обновление очень нового животного. Я хочу очень тигра, Амик показывал. Вот, тигр может быть, может быть кто-нибудь другой. Но я хочу, если честно, разработчики, чтобы вы добавили в игру вот кого. Добавили бы медведя. У нас же есть дикие сепи. А, нет, медведь есть. Простите, перепутала. У нас есть волк, лиса, медведь, рысь, лошадь, еще так далее, тому подобное, вы знаете, да? Ну, я думаю, что вроде бы должно быть обновление очень скоро. Потому что обновления уже не знаю сколько не было. Поэтому я хочу очень обновление. А сейчас поразговариваем о жизни. Короче, у вас какое животного уровня, гепард, точнее, какого у вас уровня? У меня вон, смотрите, 72-го, вот. А вон те очень маленького уровня, но сейчас они большой уровень получат. Я хочу очень еще гепардиков, чтобы они помогали мне. Льва хотел потом еще победить. Но это невозможно, я думаю. Сделаем. Так, мы победили. Стоп. Мы победили. Есть. Вот только не повысил уровень. Давайте гепарда сейчас прокачаем. Так. Теперь тебя и тебя. Так, все. Вроде бы, давайте сейчас откроем сундучки. Давайте посмотрим яичко, что там будет. Просто глаза редкие. Давайте сейчас это перенесу прямо на середину. Значит, ладно, вот сюда. Ладно, туда. Ладно, вот сюда. Давайте открывать. Я хочу мистик. Но мне мистик не выпадет, потому что... Хотите лайфхак? Если вы зашли только в эту игру, у вас будут выпадать мистики. А вот кто уже давно играет и есть много мистиков, у того они очень редко выпадают. У меня очень много мистиков, поэтому очень редко выпадают они. И поэтому я грущу. Ну, слушайте, вот сегодня вот хотела поразговаривать сейчас вот о серьезном, вот правда. Это не шутки. Я хотела поразговаривать. Сегодня, когда я была в школе, мои подруги на английском почему-то покраснели руки сыпью какой-то. Это не сыпь, я не знаю что. Ну, покрылись пятнами, рука была горячая, не потрогала. Мы отвели ее в медпункт. И она на предпоследнем уроке ушла, потому что нам не хотели, чтобы ребенок помер, поэтому ее отправили домой. И я хочу, чтобы вы поставили очень много лайков, подписок, чтобы вы подписались. Подруге станет лучше. Нет, вот серьезно я говорю. У меня есть подружка, ее Настя зовут, и она очень больна. И поставьте, пожалуйста, лайк, подпишитесь на канал. Она попросила, чтобы вы подписались на канал и поставили очень много лайков. И тогда ей станет лучше. Давайте поддержим мою подругу. Подпишемся на канал и поставим лайки. И посмотрим это видео. Чтобы набрало миллионов просмотров. Или хотя бы лайков, подписчиков. Давайте поддержим мою все-таки подругу.
она же болеет очень трудно. Это вылечить не знаю как. Очень тяжело. И очень жалко мою подругу. Если честно, я чуть не заплакала. Вот и как считаете? Я-то как? Я вообще вот так вот умерла. Кошмар. Кошмар. Поставьте лайк. Так, кову. То есть сын. Сын. Кого? Не, кого. Как ты считаешь? Я поклоняюсь ей, поклоняюсь. Вот. А ты как считаешь, моя наволочка? Я считаю, Насте нужна поддержка. Я могу ей даже танцевать. Ну покажи, как ты танцуешь. Вот так вот. А ты умеешь? Я умею. Девочки умеют окову, а я умею прыгать. Ну, точнее так. Оп. А что еще? Покажите Насте поддержку. Вот так. Еще раз попробуй. И по катушке. Ой, сказала по катушке. Жен, давай. Давайте наберем очень много лайков. Вот прям море, чтобы было лайков. Настя, я тебе это видео, конечно, отправлю. И ты сможешь посмотреть это видео. И сказать, как тебе это видео понравилось или не понравилось. Просто мне очень тебя жалко, поэтому не волнуйся, я с тобой, бабушка с тобой, все подружки с тобой. Ну и друзья, наверное, у тебя почти нет друзей. Там Лукаши появился. Так. Ну что, наверное, будем прощаться. Я даже не знаю, потому что 12 минут идет. Короче, ребята, ставьте лайк, подписывайтесь на канал, ставьте лайки и всем пока-пока. И не забывайте писать комментарии моей подруге, чтобы она выжила это. Всем пока. Всем пока-пока.